Привет! Послание вашего мужчины по судьбе. Я для вас сделаю расклад на картах Ленорман именно в тот момент, в который вы нажали «Посмотреть». Это и будет для вас актуально. В этом и заключается гадание онлайн. Каждый человек в свое время смотрит, а значит, это и есть ваш вариант. То есть я буду проговаривать, конечно, разные варианты, но в процессе одного варианта, так что видео мое нужно всегда смотреть целиком. В любом месте может быть очень важная для вас подсказка по этой причине. Карты я еще раз перемешиваю. Это вот синие такие карты, ваш космос и его, вы вместе. По судьбе ли вам этот мужчина, с которым вы сейчас, или может быть вам по судьбе какой-то другой. Мужчина по судьбе. Вы его узнаете и поймете, это тот, который сейчас есть или будущий. Мы выберем карты его и вас, вы будете с левой стороны, он с правой. И таким образом мы точно узнаем, по судьбе ли вы друг другу и ваши характеристики. Вначале я делаю предиагностику. И смотрите, что получается. Прямо первая карта – это был он. Обычно предиагностика – это карта перед ними, после него, которая характеризует его основные черты. Основные черты вашего мужчины по судьбе. А здесь он вышел самый первый. Это означает, что вам, во-первых, всегда хорошо быть вместе с мужчиной по судьбе. У вас будет брак, если еще нет. Будет любовь, если еще нет. И здесь мужчина, он идет по направлению к дому. Следующая карта – дом номер 4 и номер 13 – дети. Но это может означать, конечно, для многих, что вам по судьбе иметь мужчину, с которым у вас будут общие дети. А для девочек, у которых нет мужчины, это означает, что вам по судьбе новый мужчина в доме. Новый – это ребенок. Вам по судьбе новый мужчина в доме. И оба короля. 13-я карта ребенок – это король пик. Мужчина, повидавший жизнь, да, умудренный опытом. Ну а король червовый, 4-я карта дом – это мужчина в доме, который вас любит. И вот это вам по судьбе, именно такой человек. Теперь я буду искать вас. Мы посмотрим вашу диагностику. Карта перед вами и после. Расскажет четко нам ваше состояние. Да, какая вы, по мнению мужчин высших сил. Что у вас есть такое, что может понравиться мужчине, если вы еще не имеете его? Или что может у вас есть такое, что сблизит вас в тех отношениях, которые вы сейчас для себя желаете, кого вы любите. И смотрите сами, да. Вы смотрите на карту змея, и вы смотрите тоже на карту клевер, потому что вы посередине. Змея – это ваш ум, острый, быстрый, смелый ум. Змея – это смелость, начитанность, умность. У вас, может быть, есть высшее образование, если еще нет, то обязательно будет. Вы очень умный человек, смелый, решительный, и даже любите, когда жизнь вам предоставляет приключения. Вы не любите как бы сидеть на попе, да? Вы любите что-то делать. Жизнь пробовать на вкус, кайфовать от жизни. Это все то, что нравится мужчинам у вас. Знаете, плаксу-кляксу никто не хочет. Или женщину-жертву, а вы как раз не женщина-жертва. Я иногда говорю параллельно, чтобы вы поняли, что действительно карта означает. То есть говорю ее полярность, противоположная. Да? Вы не та, которая будет жаловаться на жизнь или ныть. Вы возьмете себя в руки и сделаете все сама. Поэтому карта змея здесь предприимчивая, но также очень сексуальная для мужчин. Вы. Мужчин сразу вот желание возникает, да? Карта медведь еще раз подтверждает то, что я сказала. Мужчина, как только вас увидел, у него сразу желание возникает. Змея – это карта мужских желаний. Так что это нравится ему. Ну а клевер – это то, что вы оптимист по жизни. Вы не сдаетесь никогда. Может, вы и суровая такая, да, потому что жизнь – это штука нелегкая. Но вы никогда не сдаетесь. Карта клевер – это удачи. Вас удачи ожидают буквально за поворотом. То есть вы очень удачливый человек будете. Если еще нет, обязательно будете. Ну а медведь еще больше расшифровала ваше состояние и вообще будет ли у вас счастье с мужчиной. Карта медведь – это и есть карта мужчина, а трефа – это, скорее всего, семейный мужчина, то есть который будет у вас семью создавать с вами, да, который ищет семью, у которого кредо – это семья. Ну а с его стороны вышла карта сексуальная, вот говорили о нем как змея, тоже это мужская сексуальность, вот и вышла карта плетки, да, то есть он очень любит вас, вот эту нотку. Ну, а посередине вас карта солнца. Карта солнца, да. И еще дополнительная карта с его стороны. Я буду брать дополнительные карты, чтобы понять расклад более глубоко. Дополнительная карта с его стороны – это кольцо.
То есть он хочет на вас жениться, он не только хочет с вами близости. Мы, девочки, часто думаем, что мужчины хотят с нами только близости и все так, да, такие поверхностные отношения, им больше ничего не нужно, они хотят быть свободными. Так как раз этот мужчина нет. И дом, и кольцо, он стремится иметь с вами стабильный дом с вашей стороны, с вашей стороны. Что это значит? Корабль, романтика с ним. Может быть, это у многих девочек это заморский принц, правда? Корабль и медведь, принц издалека, мужчина из заморских стран, которые уже сейчас имеют проекции своей матрицы судьбы вас. И он стремится к вам, и он будет с вами, и вы встретитесь. Это романтика. Может быть, встретитесь на отдыхе, в клубе, в библиотеке, то есть в общественном месте, да, там, где течет жизнь. Так что корабль по реке течет или по морю. Вы встретитесь с ним там, где течет жизнь, и вы будете счастьем друг для друга. Вот в чем дело, да. Докладываем еще карты и смотрим, что именно сейчас, да, карта Аисты, она говорит, что именно сейчас и в будущем все, чего ему нужно от вас, это постоянного счастья. Аисты создают свое гнездо. Они вместе трудятся, да, они вместе работают, перышко к перышку, там, тростинка к тростинке. И символ аиста – это символ счастливого брака, счастливой семьи, когда люди умеют договориться, когда они для друг друга радость. Вы с ним для друг друга – это радость, это счастье, это удовольствие. Вы не можете друг без друга, это точно. И ваш мужчина по судьбе из вашего будущего вот такой, девочки. Если вот бывают ситуации, мне писали многие семейные пары, что ругались, как-то бытовуха заела, а вот он даже начал смотреть мои расклады, как-то подсел на них, да, потому что, ну, это расслабление для ума тоже, ведь это расклад на будущее, а поскольку я не демонстрирую то, что я умею, у меня нет клиентуры, я работаю только для вас, вот подписчиков своих, да, в общих раскладах, это как бы ненавязчиво ему так сообщает послание о том, что он хороший, он семейный, он добрый, он не пьющий, у него в будущем деньги. А мне девочки пишут в комментариях, какое-то чудо произошло, он стал лучше зарабатывать. Или разозлился и бросил ту ужасную работу. И нашел работу лучшую. И сразу причем нашел. Такое чувство было, как будто эта его работа давно ждала. И именно мой расклад, какие-то слова, которые не мои, девочки, я не о себе. Просто читаю канал карты, если он срезонировал с ним, да, какое-то слово, фраза какая-то, он кликнул внутри, да, и он стал другим человеком, или пить даже бросил, девочки говорят, рассказывают, сказал, себе же дороже, жить хочу, не хочу быть все время в этом жутком бреду индуцированном, да, потому что кто выпивает, тот находится в бреду, понимаете, он не в реальности, это страшная вещь, да. Вот, таким образом, я вам рассказываю такие ситуации, потому что они бывают, очень часто бывают. Мужчина квантово тоже смотрит. Так что послание от вашего мужчины по судьбе может быть для девочек, которые уже в отношениях, и бытовуха. Но нет вот этого состояния счастья, да, ушел где-то драйв, ушла энергия из отношений. Эти мои расклады, вот смотрите, выложено все при вас, да, они привлекают мужчину, они делают так, что он становится другим, и вы понимаете, что не так, что нужно поправить, и вы понимаете, что спокойствие – это самое главное в отношениях, потому что покой, да, спокойствие в отношениях, хьюга такой, да, северноевропейское, когда вот просто покой, вот простые отношения, они, кстати, самые трудные. Взрыв легко сделать, а сделать простые, счастливые трудно. Так вот, ваш источник силы с ним – это спокойствие в отношениях. Солнце и аисты. Аисты – это спокойные отношения. Когда люди друг другу доверяют и строят вместе вот это семейное гнездо, да, и знают точно, что у них будет будущее счастливое, такое сытая семья. Вот вы говорите, сытое, нехорошее слово такое, да, на самом деле это хорошее слово. Всегда нужно видеть, что мейнстрим, что все люди говорят нехорошее, вы всегда смотрите полярность и узнаете, что это слово может быть хорошим. Сытая такая ежедневная жизнь, это когда люди работают друг для друга, когда внимательны друг к другу. Это все аисты. Это ваш мужчина из будущего дает вам это послание. Он хочет такую сытую жизнь. И, кстати, денежки вами заработаны или им.
Это не для того, чтобы там, понимаете, была покупательская способность высокая, нет. По природе эзотерики деньги нужны для того, чтобы вот чувство сытости было. Не было чувства страха за завтрашний день, да, вот только для этого нужны деньги. Это все для ума. Наш ум, когда спокоен, мы счастливы. Вот все, что мы делаем для ума, понимаете? А вообще для мозга живет все тело у человека, даже это вам пример. И я хочу сказать, что ваш источник силы, ваше место силы с этим мужчиной – это спокойствие в отношениях. Он станет спокойным. Если были качели, они постепенно уйдут, раскачаются и уйдут, да, вот этот маятник пропадет, и утихомирится, все устроится. Если он то приходил, то уходил, то пропадал, то не звонил и так далее, это тоже все вот успокоится, идет к успокоению. Солнце откроет ему глаза через этот расклад, что счастье, спокойствие между вами. И аисты, следующая карта, это то, что между вами. Эти две самые главные карты говорят, что между вами мир, покой, счастье и все такое самое лучшее, да? Теперь еще немножко проанализируем вашу сторону. Вот так вы видитесь мужчине. И может быть что-то есть такое, что можно исправить. Я не вижу плохих карт. Я вижу карта змея, но да, может быть где-то вы слушаете сплетни, потому что змея – это раздвоенный язык. Кто-то из вашего окружения может иметь раздвоенный язык такой, да? Вы слушаете сплетни девочек, подружек или мамы, там, о, это чаще всего. И мама не думает, что она сплетничает. Она думает, она вам помогает. А на самом деле, ну, это же, ну, как бы, вашу судьбу хочет сама прожить, что ли, ее в другое русло направить. Как когда-то советы направляли другие реки в другое русло. Ну и чем это все кончилось? Природными аномалиями, потому что как нужно реке, так она и плывет. Точно так в вашей судьбе, как нужно, в вашей судьбе, так она и идет. И источник энергии – это связь с Творцом. А мать дала вам жизнь не потому, что это вот она герой труда, хотя это трудно дать жизнь детям, по себе знаю. И знаете, дети как бы, да, маленькие дети, они давят нам на коленки, да, то есть тяжело для тела нашего, там не досыпаем, стараемся, много работаем, устаем. А большие детки нам сжимают сердце, да, это понятно. Ну вот, девочки, по этой причине сжимают нам сердце, что мы вот как бы считаем детей эталоном своей несостоявшейся жизни, да. А я бы сказала, что вам нужно знать, что это здорово, мать надо любить там и так далее, ухаживать, заботиться, но нужно знать, что через мать вы родились, а родила вас не мать, а природа. Вы сейчас будете, там взрыв будет в комментариях, наверное, потому что змея может быть мать, которая нехотя вредит. Я поэтому канал карты читаю. Сейчас будет взрыв в комментариях. Мамочки все станут на ДБ, потому что мы, мамочки, ну, мы себя чувствуем героями. Родить ребенка, это мужчина бы не вынес этих пыток, да? Тем более в Советском Союзе родить ребенка, это в 100 раз больше пыток. Они только мешали нам, эти акушеры и врачи, они помогали. Это был ужас. Для меня это был ужас. Так вот, мне взяло много лет, 30 лет, чтобы понять эту вещь до конца, и я поэтому очень хочу вам помочь. Что дети – это не моя трофея. Знаете, есть понятие, когда вы для мужчины трофея, то есть он идет на вечеринку и вас вперед, потому что вы красивая, молодая, там волосы роскошные, фигура и одежда, и туда-сюда, вы его трофея. Он вас покажет всем, и то есть он успешный через вас. А есть такое понятие, это мое личное видение, да, как эзотерика чисто. Потому что это все приходит ко мне в откровении. Я беру эту информацию через источник, через Творца. Так вот, что Творец сообщает вам через меня, да, это как channeling, как будто канал, читаю, Творца для вас. Сейчас это послание вам нужно услышать. Вот попробуйте услышать. Не критикуйте мои слова, это я не от себя говорю, да. Может, это вам поможет, расширит ваше сознание. Так вот, иногда для нас дети как трофеи. Да. Мы хвастаемся их достижениями. Мы как бы считаем, что это наше достижение и так далее. Хотя в этом есть тоже правда. Но когда мы увидим другую правду, вот, которую я сейчас скажу, мы сможем быть счастливее. Гарантия 100%. Если вы увидите такую правду, что вы, да, с одной стороны, вы дали детям жизнь, а с другой стороны,
Природа дала им жизнь. Просто через вас они вышли в мир, проявились. Тогда вы освободитесь от этого гнета материнства, да, потому что материнство – это такая сладкая каторга. Слышали такое выражение, да? Материнство – это сладкая каторга. Есть такое выражение, да. Это правда. То есть мы хотим себя, мамочки, да? У вас может быть ребенок маленький, вот гениальные слова Творца сейчас вам передаю. Это поможет вам, это вашу жизнь сделает в 100 раз счастливой, если вы меня услышите. Или мамочки в моем возрасте тоже нам поможет, потому что в любом возрасте человек должен стремиться к счастью. Это даст нам освобождение. Освобождение, понимание того, что ребенок, он вышел в мир через нас, но мы его не создали. Вот понимаете, как хотите, его природа создала. А он просто через нас проявился, да, через муки творчества, да, у мамы это роды, жуткая вещь. Так вот, через муки творчества наше, через то, что мы выносили его, питали его, даже где-то какая-то мамочка там зубы хуже стали или волосы, в моем случае волосы стали тонкие-тонкие. Я к чему веду? Что мы пожертвовали частью себя для них, да, и это наша роль материнства, это безусловная любовь. Это то, что мужчины искали, ищут в религиях, там, во всякой буддизм, там, христианство и так далее. Ой, цирк. И у них либо Дева Мария, женщина, да, либо она грешница. Они не понимают женской сути мужчины, потому что они же не могут родить, да. Так вот, мужчины ищут эту безусловную любовь. У них Христос вот проповедует любовь, да, но это понятно, я сама Христа обожаю. Сама 30 лет его проповедовала в церкви, да. Так что, понимаете, они ищут эту безусловную любовь. И это все, девочки, фальшь. Потому что Христос, да, он когда-то отжил, был великим учителем, но он не пережил материнство. Понимаете? Через него, да, там слово Бога туда-сюда. Но безусловная любовь – это любовь матери. С другой стороны, это добровольная каторга. Это добровольная каторга, когда мы как бы в ответе за ребенка, когда мы хотим соломки посеять, особенно в отношениях. Я когда долго консультировала, я вам хочу одно сказать, как часто моим уважаемым клиентам, бывшим, да, я теперь не принимаю, мамочки мешали жить. Как часто из-за мамочек клиентки мучились. Привет всем клиентам, кто сейчас меня услышит. Как из-за мамочек они выбирали неправильного мужчину, хотели его завоевать, мучились годами. Это не нужно было им. Там в параллельном мире жил правильный мужчина, но мамочка говорила, нет другого, вот этот самый умный, у этого зарплата самая большая, этого бери. Как часто это есть. То есть, другими словами, что я хочу сказать, концепт простой концепт. Дети не наша собственность. Мы не можем им менять судьбу, как реку поменять в другом направлении, толкать их жизнь, не имеем права на это. Это, слово нехороший грех, но это своеобразный грех. Мы должны запомнить, наверное, сами собой на эту тему говорить, что концепт неправильный, да? И тогда мы себя освободим. Уже автоматически дети станут счастливее. Потому что ребенка нельзя воспитать, нельзя ему насильно всунуть в эту туманную кашку, он только располнеет, а потом взрослая женщина будет бороться с лишним весом всю жизнь. Это тоже издержки закормить, да? Детям будет свобода, когда у вас будет свобода, поймите. Родитель только может собственным примером показать ребенку, как лучше жить, а не словами. Словами можно только помешать. Главное не мешать детям жить. И вернуть себя к себе после родов. Понимаете? Иногда девочки 30 лет назад родили, до сих пор застряли. Не живут, мучаются. Такая жертвенность, рабыня. Рабыня даже не мужчине, а ребенку. А бывает рабыня и мужчине, и ребенку, и на работе. Ужас. Так вот, я хочу сказать, что сейчас концепт, еще раз повторю, а вы подумайте. Природа – это сама жизнь. Природу нельзя исправить, поменять. Нельзя реку в другую сторону, да. Нельзя ничего сделать, потому что природа какая есть. И мы не творец природы, мы творение природы. Подумайте. Природа – это Бог, да? В астрологии, в Солнечной системе это как Сатурн. Вот природа. Сатурн – это природа. Что посеял, то пожнешь. Это закон. Так вот, вообще, это наше такое человеческое понимание.
А есть понимание там семьи, у нас ипостаси, да, в нашей Солнечной системе Бога, там Юпитер – это любовь, Сатурн – это закон природы и так далее. Но Бог же космический, да? Это космическая природа других галактик, плеяд. Замечательно, интересно. Интересно как. Так вот, мы создание природы, создание Бога, а не сами боги. Другими словами, это делает нашу голову как бы легкой, освобождает от дикой ответственности. Такой ответственности: о, да я же творец, я же сотворил ребенка, я должен его продолжать творить. Вот я его сотворил, да, зачал его сам, сотворил. Это природа его зачала через вас. Но у вас чувство, что вы его сами зачали, сами сотворили. И тогда, ну теперь я его родил, теперь я его должен дальше творить. И вот вы творите всю жизнь этого ребенка, а ребенок бедный не живет своей жизнью. Он живет вашей жизнью, которую вы ему сотворили, он мучается. Он как бы и не живет. И свою жизнь пропускает. Вот это называется грех матери, да? Матери, которая такая курочка, старается сильно для ребенка. Себя включая, я сделала свои ошибки и перешла через них. И как эзотерик вынесла уроки, потому что здесь присоединяются мои знания в алхимии, в астрологии. Я вам пытаюсь помочь. И самый главный закон, вот эти 4 слова, что я сейчас для вас скажу, они вам откроют глаза на жизнь. Вы получите liberation, то есть освобождение от вот этой матери, героини, да, которая ответственна за ребенка, ответственна за тех, кто приручил. Вот это тоже неправильное выражение, но в нем есть правда и есть минус большой. Так вот, вот это эзотерическое выражение, что я вам сейчас скажу, означает вот что. Мы ребенка не сотворили. Сотворила ребенка природа, то есть Творец. А мы творение Творца. И через нас ребенок просто воплотился. И все, и пошел своей дорогой. Долго я рассказывала вам, но надеюсь, что я вам помогла. Я от сердца очень хочу помочь. Поэтому, если вы взяли что-то для себя здесь, напишите, пожалуйста, комментарий. И не пишите, пожалуйста, мне, вот, что мои мысли неправильные, потому что контекст другой, да, контекст всегда разный. Там еще можно дифирамбы петь, можно поэмы сочинять о роли матери, о том, что мать действительно это единственное проявление Творца безусловной любви. Мы только по матери можем понять, что такое безусловная любовь. Никакие религии вам этого не объяснят. Мужчина не знает, что такое безусловная любовь. И не нужно его насиловать, чтобы, мол, вот он полюбил так же детей, как и мы. Он никогда не сможет. У него будет свое понятие, там защита детей и так далее. Но вот этого безусловного мужчина испытать не может. Помните у Авраама? Он даже хотел своего ребенка Исаака. Авраам, по-моему, да, девочки? По-моему, да. В жертву принести. Ну, вот так. Так любил Бога. Говорит, я Бога люблю так, что я даже ребенка своего в жертву принесу. А мать может так? Никогда. Вот как песни Соломона и книги Соломона. Когда пришли 2 женщины поделить ребенка, да, мой ребенок, ну, знаете эту историю. А Соломон мудрый был очень. Я его книги обожаю, даже вот у меня гусиная кожа такая, когда я о нем говорю. Такой мудрый, со всех сторон, великий. Вот, и он послушал одну, послушал вторую. И одна кричит мой ребенок, другая мой. А потом он говорит, ну нет проблем. Вас 2, ребенок 1, давайте его распилим. Несите сюда пилу, несите, давайте, начинайте пилить. Вот. Та женщина, которой не был ее ребенок, стоит безразличная, а та, у которой был ребенок, в обморок упала. Нет, не нужно, отдайте его. Сейчас слезы меня душат просто. Вообще. Ой. Отдайте его другой, лишь бы только он жил. Это, безусловно, любовь матери здесь передается. Да? Угу. Вот такая вещь. Ну вот, здесь я заканчиваю уже. А сейчас я с вами хочу поговорить еще о карте змея, и это о мамочке была речь. Если мамочка вот, да, как бы наговаривает на мужчину этого, да, или мешает вам самой разобраться. Вы взрослая девочка, разберетесь сами. Теперь пару слов о карте Клевер. Дело все в том, что ваш мужчина по судьбе вам говорит, я тебя хочу, это змея, уже другое значение змеи. Ты для меня радость, ты для меня находка, это Клевер.
И тоже медведь означает, что я твой мужчина, я защищать себя буду, я готов жизнь свою положить за тебя, я тебя люблю. Это медведь. Вот. Ну, а корабль, конечно, говорит о том, что готов на романтику, готов украсить вашу жизнь, готов для вас заработать. И я уже говорю, что готов даже, вот, может, место жительства поменять или дом для вас построить, зарабатывать лучше. Ну, готов на романтические подвиги такие, да. Замечательно. Ну, а с его стороны это просто подтверждение того, что вы будете очень счастливы с мужчиной. Понимаете? Что у вас обязательно в жизни будет такое счастье, или с тем, который сейчас есть, или с тем, кто будет. Что общий дом счастливый, стабильный, заметьте, счастливый и стабильный общий дом, где вот это новый дом, новые отношения друг к другу, где есть защита. И если даже змея, вот еще один уровень ее прочту, это какие-то другие люди, другие женщины, разлучницы, какие-то злые такие особы, да, которые разбивают семьи, там, например, да. Кстати, не всегда злые разбивают семьи. Иногда и хорошие, потому что, девочки, всякие бывают ситуации, когда он уходит к другой женщине, потому что он непостоянный мужчина, да, и освобождает вам место для вот такого шикарного мужчины. Но это я уже так на эту тему не делаю здесь, но хочу сказать. Вот. То есть с его стороны такие прекрасные карты, и плетки говорят о том, что он готов строить для вас что-то. Плетки – это работа, повторяющееся движение. Он готов работать в доме плетки, строить новый дом, строить новую квартиру, строить ваши отношения, заботиться о вас и делать все, чтобы вы были счастливы. Ну и, как вы заметили, карта кольцо. Так что и с его стороны. Так что это человек, который вам предложит руку и сердце, если еще не предложил. И у вас с ним будет законный брак, принято говорить, хотя я думаю, что эти бумажки, они просто так вот, ну как бы для годиться, что ли, как у нас когда-то говорили, да. На самом деле ваш брак, он по карте, вот кольцо, это когда брак на небесах, он уже сделан, он уже есть, вы уже вместе, вы неразлучны, потому что кольцо – это когда люди неразлучны, когда они друг другу принадлежат раз и навсегда. Сейчас, когда я закончу расклад, я сделаю оберег, энергооберег. Всем советую слушать, смотреть, потому что это портал в ваше счастливое будущее с мужчиной. Это как квантовый переход, который настраивает вас на улучшение отношений или на поиск мужчины. Здесь можно заговаривать, я заговорю обязательно со своей стороны. Эти карты, которые вышли, которые судьбоносные, такой амулет сделаю, вы можете молитву сказать своими словами, да, вы можете включать этот энергооберег, чтобы чистить ваше пространство, мужчину очищать от негатива. Потому что змея у некоторых девочек может проиграться, что есть подозрение, что есть какая-то разлучница, да. Поэтому, когда выходит такая карта, как змея, даже не с его стороны, а с вашей, я на всякий случай сделаю энергоамулет. Потому что если бы она вышла с его стороны, там другой был бы расклад, другими словами, да. А так что вот сразу будет продолжение, и включу для вас музыку рейки немножко, чтобы была такая настройка на высокую энергетику, да, на сильную энергетику. И если есть какие-то препятствия, они уйдут. Вот энергооберег, он растворяет препятствия, он убирает негатив, чистит негатив и ставит защиту. А я еще хочу рассказать, что я вас очень люблю, обожаю и буду видеть вас на моих будущих видео. Мои прошлые видео – это как старое вино. Я уже не раз повторяю, да, уже многие годы это говорю. Потому что это подходит. То есть выдержанное вино, когда многим помогло, вот как намоленная икона в храме. Когда это не мои слова все. Слова, которые я сказала в старых, в новых видео, это слова карт, да, это энергетики карт. И здесь для вас открывается вот этот канал связи, и передается вам послание, можно получить для себя советы. Я вас всех очень люблю, и всегда вы можете зайти ко мне, мы по-дружески побеседуем с вами, поговорим на ваши темы, посмотрим на картах ваше будущее, то, что приятно нашему сердцу. Если у кого-то есть желание у меня учиться, вы знаете, где найти уроки, они в ссылке под каждым видео, в сноске, в описании видео и о канале. Там есть переход на мой сайт, и когда вы покупаете уроки, вы получаете ссылку, живую ссылку,
Все новые уроки, которые приходят по ссылке, они бесплатно приходят, дополняются просто туда. Так что я щедрый учитель, и я ничего не продаю, это уроки мои, мной сделанные для вас. Так что, кто не знает. Обожаю вас и очень люблю, с удовольствием с вами, я обожаю карты и знаю, что они могут вам помочь, это 1000%. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за донаты и за спонсорство. Всех благодарю от души, обнимаю вас крепко, посылаю вам воздушные поцелуи и увидимся скоро.